прекраснее детство, чем у нас, больше никогда не будет. Отец купил сынишке мяч, и он его безумно любит. И днями детства он вдыхал, а двор точил ребенка личность. Украли мяч, рыдал пацан, ведь этот мяч ценою в вечность. А хуже детства, чем сейчас, больше никогда не будет. Отец купил сыну iPad, и он его безумно любит. Но днями дома гнил пацан, и был iPad, ведь это модно. В 17 детства захотел, он бросился, но было поздно. Порой заходишь ты во двор, на лавочке старушка плачет. Ей некому накрыть на стол, по-матерински сбросить мячик. Не дарите детям железо, от него лишь боль и страдания. Дарите детям детство, дарите им воспитание. Пончик.